спасибо скажем осени за ее красивые пейзажи, за ее богатый урожай, за грустную пару очей очарования. Больше Анна Мучер. Ну-ка, стишечка. Кричит.
кто-то шепчет. Громко шепчет, быстро дождь, в глубине промокло, лужи, грязь, потоки, спор, непогода, ну и что? Это осень наступила, но право ступила, от нее ты не идешь, это понял даже ёс. Осень нас писала желто ярко. Я иду по ней и представляю, что из лета зиму по мосту шагаю. Послушаем. Продолжаешь вредничать, а мы тебе какую красивую песню подарили. Это Глинка и Плещеев. Давай не будем вредничать. Будешь вредничать. Хочешь сырость, грязь, слякоть, мрак. Не хочется мне, чтобы наш праздник прошел в сырости, в серости. Кто же нам поможет? Солнышко! Светло, стало сразу веселей.
могут помочь в этом раскрасить наше явление природы. Одна волшебная гостья. Это очень золотая, золотые дали.
солнце умывает жар, что осень теплая, долго не бывает. Капли зуя осень, с мокрыми глазами по дорожкам ходит, желтенькой панами. Что ты, осень, бродишь грустно по дорожкам и украдкой смотришь желтые окошки? Солнышко так рано от меня уходит, видно, в гости к деткам вечером заходит. Yeah.
свекольная. Когда берут в руки пахтаой, хлопковые коробки.
ночном небе. Я люблю тебя.
Так что...